Студенти Миколаївської могилянки проти відкриття чергового генделика, особливо у стінах власного університету. Скандально відомий депутат міськради Олег Солтес в одному з корпусів, до якого прилягає його громадська приймальня, розгорнув активні ремонтні роботи, готується відкрити нове кафе. Переконує лише з безалкогольними напоями. Студенти ж із цим не згодні. Кажуть, будівля належить університету і вимагають повернути її законному власнику. Акція протесту розгорнулася в середу по обіді. Більше 50 студентів Могилянки вийшли до громадської приймальні Олега Солтеса, вимагаючи припинити будівельні роботи. Заставила прийти на этот митинг, организовать этот митинг сразу две проблемы. Первая проблема это то, что открывается бары, где будут продаваться, ну будет продаваться пиво. Мы это прекрасно понимаем. На него лицензия не нужна. Пройдут выборы, он будет продавать все, что захочет в этом баре. Здесь же учатся студенты. Многие студенты несовершеннолетние. Совсем рядом находится школа. Это ненормально, такого быть не должно. Студенти переконані, частину навчального корпусу вузу приватизували незаконно. А що не отримали підтвердження у міських властей, то самі подалися в архів і знайшли такі відповідні документи. Мы обращались в городской совет, пытались объяснить, на каких основаниях вообще это помещение передано. Единственный ответ, как мантру они его говорят, до 93 -го года документов нет. Но наши студенты, перелопатив архивы, документы нашли. И эти документы с 78 -го года по сегодняшний день, где мы видели всю историю, всю хронологию передачи этого помещения. Изначально это было государственное училище номер один, позднее ПТУ номер 19 Таким образом, можно сказать, что это была государственная собственность тогда еще Советского Союза. Потом, непонятно каким образом, в 92 году, а позднее в 95 была утверждена программа приватизации. И это помещение было отдано под приватизацию, и его, соответственно, приватизировали, уже потом Сонгтис его купил. Ну, возникает вопрос, каким же образом муниципальный орган, городской совет, исполком, каким же образом они государственное имущество, которое было ну, тогда в управлении Министерства образования, передало это помещение ну, третьим лицам. Протестувальники стверджують, відносно незаконної приватизації будівлі вже десяток років триває судова тяганина. Забудовник про суди ні сном, ні духом, а подібні акції називає провокацією з боку ректорату вишу. Німа ніяких судебних розбирательств. Ректор намагався судитися з Гарис Палкомом. Всі суди і Одескова, і наших судів, він всі суди проіграв. Значит, нет на это оснований никаких. Законная была приватизация предыдущим коллективом, когда после развала Советского Союза коллектив работ, ну, скажем, этого предприятия, центр торга, они его приватизировали, значит, и в дальнейшем они его там продали одному собственнику, потом собственник другому, ну и так оно пошло. Тайбару бару переконує, у стінах вишу не буде лише піцерія з соками та бутербродами і без міцного алкоголю. Правда, що до пива такої гарантії не дає. Студенти не вірять жодному слову. На сьогоднішній день тут буде піцерія без алкогольних напідків, просто піцерія для обслуговування скажем, студентів жителів ближайшого району. Пиво у нас на сьогоднішній день від неліцензіонний. Сами понимаете, государством предусмотрено, что оно, пиво не относится к э, виду лицензии, ну скажем, к лицензионному виду деятельности. Поэтому на сегодняшний день э, в плане здесь продажи пива нету, в плане э, значит продаваться пиво не планируется. Значит, а впереди, как бы, желающие если будут, э, скажем, просить сюда включить и в паритет, э, то как мы можем запретить? Поверить в то, что он будет открывать пиццерию, где будет продаваться только пицца, какие-то бутерброды и соки, мы просто не поверим. Хотя бы потому, что мы знаем репутацию этого человека, который готов открывать хоть ликероводочный завод, потому что он соберет документы, которые нужны, и здесь будет продавать все, что хочет. Который, если ему не понравится, что сняли правду, отберет камеру. Который нахамит вам и продаст водку, сигареты первокурсникам, первокурсникам которым нет 18 лет. Тепер активісти збираються звернутися у комісію з депутатської етики. А в разі потреби знову вийдуть на акції протесту. Тетяна Коранківська, Даниїл Сліж для програми Об'єктив.